Донецький аеропорт очима всесвітньо відомого журналіста Сергія Луйка. Його фотографії, фотороботи на виставці Пекельний аеропорт, яка ще до відкриття набула розголосу, цього тижня змогли побачити і в Миколаєві. Чотири дні журналіст прожив разом з кіборгами в аеропорту під час запеклих боїв. Я думаю, что это голос каждого военного. Показать то, чем занимаются люди там. Пока здесь тихо и спокойно. И отблагодарить всех волонтеров, всех людей, безразличных нам, которые, в принципе, поддерживают нас. Обратите внимание, большинство фотографий темные. Вот, вот, вот это впечатление, как раз оно и передается. Четко, вот ощущение там подавно вот этой давящей темноты, давящих звуков. В той ситуации, когда там находишься, то мало что сам видишь. Э ну, чисто из-за того, что там то обстрелы, темнота как-то не обращаешь внимания. А сейчас это очень здорово, что есть такая выставка. Ну есть такой своеобразный момент, когда ты вроде бы остановился и, и, и смог посмотреть по сторонам. Где ты был, что, что что там вообще было? Что картинки в памяти остались? В принципі, замічательні роботи, саме замічательна фотографія. Після е, е, виставки художника Андрія Антонюка я не бачив ще е, такої кількості е, людей, які прийшли на цей на вернісаж, такий військовий. супруга увидела и позвонила мне, спросила, где я точно нахожусь. Оказывается, я еще был в аэропорту, а фотографии уже были в интернете. Ну, было. Что сказалось? Что... Я не сильно помню это все дело. Но... Ну, немножко в шоке была. Не знала, где я точно. Так как вы Все мы люди просто. Судьба так подкинула такую карту. Програма Крапкінат і ми будемо далі продовжувати цю тему про виставку Ацький аеропорт і в нашій студії гості. Я хочу представити директор Миколаївського тепловозремонтного заводу В'ячеслав Сінченко. Добрий день. добрий вечір і військовослужбовець 79-ї окремої аеромобільної бригади, керівник громадської організації Спілка військовослужбовців Сергій та насовда да. Сергій. Ну, перше запитання до вас: наскільки я знаю, це ваше обличчя. Облетіло кілька друкованих видань. Саме Сергій Лойко сфотографував, і ваше обличчя стало таким символом кіборгів, які були в Донецькому аеропорту. Ви, напевно, на поводу календаря, так? Календар, календарі. Скажіть, будь ласка, для багатьох і миколаївців, і тих, хто встиг побачити цю виставку, ці фото стали певним відкриттям. Певним э, розумінням, через что вам довелось там пройти, для вас особисто, эти фотографии, еще что значить? Да. Расскажите. Ну, ну, это память, да, тех событий, которые были. Это, я думаю, что это, Фух, наверное, когда часть, <клух> ну, всех ребят, да, которые Там побывали, да? Да, и несут, ну, знаете, люди нам помогали очень сильно. Волонтеры, люди много нам очень помогали. И мы хотели бы, наверное, показать, что это было все не зря. Что люди на нас понадеялись, и мы стояли до конца там. Сколько военных из 79-й прошли через Донецкий аэропорт? Практически вся бригада. Еще из каких городов были? Там подразделения были. 81-я бригада, 30-я заезжала, кажется, я не помню точно. Ну, в принципе, со всех областей Украины mm -hmm. кто-то там был, из ребят, которые прошли этот экзамен. Говорят, вы своеобразно очень познакомились с автором этих фотографий, расскажите. Сергей Лойко, очень известный журналист, фотограф. Ну, ночь, только обстрел только закончился, конвой недавно пришел <coughs> на новый терминал, а артиллерия отработала. Тишина, ждем. Мы всегда там в ожидании в светлой курточке кто-то идет, в полный рост. Слышь, ты кто такой? Да я, говорит, фотограф. Да я что-то так вальяжно. Окна открытые, сейчас снайпер снимет. А вы, естественно, не знали, да, что он там появится? Да, ну, ночь. И в светлой курточке? В светлой курточке. Такая кремовая куртка светлая. Я шарашен. Ну, потом разнакомились. Кажется, довольно опытный мужчина с интуицией хорошей. Очень сильно в интуиция. Ну Интересный, очень интересная личность, я вам просто могу очень долго о нем рассказывать, о этих четырех днях, да, которые мы провели там вместе, это и в Харькове мы общались, я, конечно, очень плохо, что он сюда не приехал, у него жизн... впереди, жизненные не? да, обстоятельства mm -hmm. такие. Ну, я думаю, что он еще нас навестит. Mm -hmm. В принципе, мы, 79-я бригада, запомнилась с нами на всю жизнь. Потому что 25 войн отснимать и быть этой войной настолько пораженным, как он сейчас. И он ну, в течение обстоятельств, да, он попал туда с нами. Он приехал, он выжил, и он эту информацию донес до массы. вопрос к вам. Вы решили поддержать эту, эту выставку. И немного, всего лишь два города в Украине, mm -hmm. в которых проведена, вот в пятницу открылась эта выставка ваши мотивы поддержки этой выставки? Все очень просто. Когда Сергей озвучил, что эта выставка будет проходить в Харькове, сразу же это был буквально спонтанный такой у нас совместный возглас, что следующее должно быть в Николаеве однозначно. Потому что, к сожалению, Николаев из города Корабелов превратился в город военных. Это факт. И это надо видеть. Это надо видеть. У нас выросло уже целое поколение, два поколения. Слава Богу, людей, которые не знают, что такое война. И, но при этом, к сожалению, мы не до конца понимаем, что такое и мир. И насколько он ценен. И какой ценой завоевывается мир. Поэтому, если у страны нет прошлого, Вернее, если не помнит свое прошлое и если она не осознает, не понимает свое настоящее то будущего тем более не будет поэтому настоящее, то что происходит надо видеть, это все те люди, которые э, многие достаточно равнодушно относятся к этому, некоторые мне задавали вопрос зачем ты это делаешь э, зачем, кому это надо но я уверен, что это это надо видеть до тех пор пока мы не будем в полной мере осознавать все-таки, что такое война, и что она не только в кинофильмах про сороковые годы, что вот она, вот она рядом. И с нами рядом люди, которые прошли это. Конечно. Через конечно. Ад. Поэтому для того, чтобы ценить этот мир, это надо видеть и ощущать. И ребятам, которые там воюют, они тоже должны понимать, что они герои не только там, но они герои и здесь. И все должны их тут воспринимать и осознавать тот подвиг, который они совершают. Поэтому тут мотив абсолютно очевиден. Я ознакомилась с интервью и слушала, читала интервью Сергея Лайкова, автора этих фотографий. Его поразили глаза, ваши глаза, глаза других военнослужащих. Вот вы сейчас, посмотрев эти фотографии, что для себя новое открыли? Что да. вас поразило? Да, вот взгляд со стороны какой-то был? Ну однозначно, да, ты себя не видишь там. У тебя куча эмоций, которые тебя переполняют, да. У тебя много адреналина в крови, который нужно контролировать. Чувство ответственности за себя, за ребят, которые рядом. Их глаза ты видишь, свои нет. Когда я видел свою фотографию со стороны, я, конечно, я вроде не такой старый. Я ли это. Я ли это? Да, я ли это? Ну, черты леса там мои, но ну, старше немножко выгляжу там. Притом какое-то впечатление абсолютно нереальности. Эти конструкции покорюженные. Стены. Mm -hmm. mm -hmm. Все там реально. Все реально. И очень сильно давит на душу, да, на сознание что надо стоять дальше, надо стоять до конца и не дать этой заразе прийти сюда. Потому что, знаете, говорят, там, где семье хорошо, там и твой дом. Пока твоей семье здесь хорошо, пока людям здесь хорошо, пока они могут работать, дети могут ходить в сад, в школу. И пока дети рождаются не в подвалах, как в ДНР и ВЛНР, а рождаются в родильных домах, под присмотром квалифицированных врачей, то это наш вклад туда. Мы должны это делать, и мы не должны сдать назад. Поэтому все ребята, никто, никогда не поставал ничего. Все стояли до последнего. Что вас поразило в этих работах, когда вы первый раз увидели? Все. Все, потому что это действительно, это страшно. Это страшно, это первое ощущение, что это какой-то потусторонний мир. Тяжело понять, воспринять, что-то оно так, так может быть. Потому что это Ну и название говорит само за себя Это Адский аэропорт и Действительно наверное это так Ну эмоции безусловно переполняют, Тем более там есть несколько фотографий под грифом 18, скажем так Передать это тяжело Передать тяжело, это действительно Это надо видеть это надо видеть, это что когда это видишь и пропускаешь через себя, ты еще больше понимаешь, что ты должен сделать все для того, чтобы это остановить, для того, чтобы оно не распространялось дальше. И этот кошмар он должен прекратиться. А Опять-таки вернусь к интервью и высказыванию Сергея Лакуш, что это поражает то, что причин для этой войны абсолютно никаких нет. Здесь, внутренних, ни национальных, а ни да. этнических причин. Вы согласны с этой точкой зрения? Ведь вам как никому делать выводы? Здравомыслящему человеку понятно, что причин для нее нет. Но вы не забывайте о пропаганде. Масс-медиа, которые были там, которые готовили почву, которые старались разделить. Дабы развязать войну, надо людей разделить, чтобы у них были разные взгляды. И потом обвинить их в том, что вы лучше, а они хуже, и этих, которые хуже, сделают вам плохо, если не так. Вот поэтому люди, грубо говоря, год назад да, приветствовали вражеские войска с русскими флагами, да, и кричали, что мы хотим русского мира. Что они получили? Две разрушенные области, более ста заводов, которые вывезли. Почему они не оставили эти заводы здесь, под контрольным территорием, чтобы там хоть какая-то инфраструктура работала? Это чистой воды воровство. Я этого не понимаю. Ваше мнение? Причин... <плечения> Ну, наверное, одной причины нет тут совокупности. Тут вот можно рассуждать о геополитических интересах, об имперских амбициях нашего северного соседа. Тут можно рассуждать о том, что Москве нужно образцово-показательно наказать бунтовавшегося, как они считают младшего брата, который вздумал прогнать их наместника. и для России важно максимально дестабилизировать ситуацию в Украине, потому что чтобы можно было тыкать пальцем и говорить, посмотрите, видите, в Украине война. Если вы будете думать, пытаться в Москве устроить Майдан, то у вас будет то же, что в Украине. Можно тут рассуждать о нефтяном бизнесе и прочее, прочее. Но это все, мне кажется, да, пустые какие-то размышления. На самом деле, ни для одной войны как такой не может быть причин. Ничто не может оправдать смерть людей, ничто не может оправдать э, слезы детей. Поэтому тут говорить о том, что у войны есть какая-то причина, ну, это абсурд. Ее, в принципе, априори быть не может. Все остальное это только амбиции. Спасибо за участие, да. за вашу, за то, что вы делаете, и всем нам мира. Мира. Спасибо, Спасибо вам. Спасибо. Всего доброго.